Скажіть, будь ласка, як ви оцінюєте ті рухи, які зараз відбуваються навколо конституції? Адже вже ходить жарт про те, що ми. Цього року маємо святкувати конституцію три дні з огляду на три пропоновані проекти конституції нової. Як ви вважаєте, чи на часі зараз ці процеси конституційні і як вони мають відбуватися правильно? Вопрос конституції на мой взгляд он надуманий, поскольку дуже удобно прятатися постоянно і оправдувати конфлікт за боротьбу за повномочі між президентом і прем'єр-міністром. Мы забываем о том, что Конституция Украины по заключению Венецианской комиссии является одной из лучших в Европе. Это вопрос персонала. Я уверен, что на месте Ющенко и Тимошенко другие государственные деятели, они бы не создавали такого конфликта и бесконечного выяснения отношений, а вы использовали бы имеющиеся полномочия. Поскольку сегодня, вы видите, очень много проблем и возможностей проявить себя, добиться каких-то результатов. А мы Видим, что попытки переложить ответственность и обвинить кого-то в тех проблемах, которые сегодня переживает вся страна, это, на мой взгляд, показывает уровень этих политиков. Они, к сожалению, большому сожалению, так и не стали государственными деятелями. Пане Валерію, відомо, що тема військова? Вам особливо близька, ви особливо неї опікуєтесь, і буквально нещодавно сталася подія, яка, напевно, до величезної кількості ваших обов'язків додасть ще е, низку. Ви очолили всеукраїнський фонд соціальних гарантій військовослужбовців і ветеранів збройних сил. Е, розкажіть, будь ласка, чим займатиметься цей фонд? Е, які основні його задачі, і ну, власне, які обов'язків вам додалось? Фонд социальной гарантии фактически он создан 17 лет назад, он имеет не только высокую репутацию, авторитет, но и оказал огромное количество, провел огромное количество мероприятий и оказал серьезную поддержку и как военнослужащим, так и простым гражданам. Настало время, очевидно, всем людям в погонах объединить усилия и Инициатива, которую поддержали, очень благодарен этому, что и старшие офицеры генералитет в Украине, авторитетные люди в армии э, осознали необходимость объединения людей в погонах и э, всеукраинский союз, который позволит э, консолидировать все общественные организации, направить усилия не только на защиту э, собственных прав и гарантий, но и на то, чтобы в стране как, в какой-то степени добиться. Э, кардинальных преобразований, чтобы Украина не сползала вот, знаете, в ту нестабильность, которая, к сожалению, коснется прежде всего этих людей. И я думаю, что те, кто отдал лучшие годы своей жизни, служения Родине, и те, кто прошел этот путь славный, с чувством долга и чести, на сегодняшний день понимают, что сегодня важно добиваться прежде всего законности и правопорядка, чтобы мы смогли обеспечить не только позицию людей, которые понимают, в каком состоянии сегодня оказалась украинская армия, что происходит сегодня в Министерстве обороны, но и понимание того, какой должна быть страна завтра. Наш фонд и Всеукраинский союз способен действительно эффективно влиять на работу и в парламенте, поскольку мы создали межфракционное объединение «Дело чести», и, как видите, результат были внесены изменения в 63-ю статью закона о пенсионном обеспечении лиц, уволенных в запас, с военной службы, где подтвердили право на ту пенсию, которую сегодня пытались им пересчитать, и многое другое. То есть я думаю, что знаете, в стране очень много проблем, и не только необходимо о них говорить, но и необходимо делать все, чтобы эти проблемы решались. Цілком зрозуміло, що соціальна тема, вона на президентських виборів буде мати надзвичайно велику вагу. Нею будуть і Користатися і спекулювати, і напевно, що мало хто втримується від спокуси понаобіцяти людям багато чимало соціальних різноманітних речей. Як ви вважаєте, ну наскільки це відіб'ється на економічній ситуації, яка у нас і без того не надто проста? Адже нічим не підтверджені соціальні виплати, вони породжують нові економічні проблеми. Проблема в другому, що сьогодні дійсна Україна лідирує по темпам падіння производства объемов экономики, мы имеем на высший уровень девальвации нашей денежной единицы. Я не говорю о том, что обесценились вклады людей в сбережения. Социальные проблемы, они нарастают пропорционально той безответственности, которую мы видим сегодня как правительство, так и власти в целом, поскольку, ну, когда, знаете, отсутствует министр финансов полгода в стране, или министра иностранных дел нет, когда обвиняют в коррупции ряд чиновников, высших чиновников, членов правительства, и Оценивать ситуацию с точки зрения э, того, что на это влияет только лишь мировой финансовый и экономический кризис, я думаю, это было бы неправильно. Мы должны понимать, что э, социальные вопросы должны быть основным приоритетом государственной политики, и под этот приоритет должна фундаментально строиться экономическая система и работать таким образом, чтобы Украина, имея все для этого возможности, э, могла эффективно развиваться. Я уверен, что вопросы, связанные и с бюджетом, они должны быть также приоритетом, поскольку сегодня не финансируется каждая третья бюджетная статья. И за, этой статья, за этими статьями конкретные судьбы, конкретные города и районы. И в то же время рассчитывать на какие-то позитивные изменения без кардинальных преобразований не вызывает. Вопрос не только в смене власти. Нам нужно менять принципы да, и отношения к формированию государственной политики. Она должна исключительно строиться на национальных интересах и на понимании позиций, прежде всего, наших граждан. Поскольку сегодня, знаете, такое впечатление, что политики перестали слышать собственный народ. Они перестали реагировать на те проблемы, которые сегодня приводят к стенам парламента или Дома правительства огромное количество наших граждан. И я уверен, что для нас является первоочередным формирование той коалиции, той структуры власти, которая будет наиболее эффективна, которая будет состоятельна в решении этих задач. Поскольку без антикризисных действий, без эффективной власти вытянуть страну с такого состояния будет очень сложно.